24 и 25 августа состоялся международный фестиваль «Северный ветер», посвященный Пиццамо-Киркинесской операции. Провести интересное время мог любой желающий. Занятий здесь было масса. Творчество, настольные игры, арт-объект «Стена-раскраска», аквагрим, полевая кухня и многое другое. Но самым популярным оказались водные спортивные мероприятия на реке Шони-Йоки. У нас представлены самые экологические виды спорта, такие как каякинг, как сапсерфинг. Сапсерфинг – это весьма необычный вид спорта. Аббревиатура САП расшифровывается как катание на доске, стоя с веслом. Как раз таки именно и наличием весла, отсутствием волны и отличается сапсерфинг от обычного серфинга. Еще существует виндсерфинг – это своего рода гибрид серфинга и парусного спорта. Здесь главным элементом является парус, который крепится к доске, и движение происходит за счет дуновения ветра. А управление осуществляется наклоном тела человека. Освоить все эти виды спорта несложно, главное попробовать, верить в себя, и тогда у вас все получится. Так что пробуйте, ищите что-то новое, новые увлечения. Равновесие и грибками вдоль борта доски. Вот так вот, да? Да. У нас фестиваль проходит в Никеле «Северный ветер». И вот сегодня здесь разные виды спорта. Первый раз на сапсерфинге. Думала, будет тяжело держать равновесие, оказалось, это довольно-таки просто. Так что всем советую, очень затягивает. Сейчас мы попробовали сап-йогу, сапсерфинг и в ожидании каякинга. Все очень круто, понравилось. Супер! Главное, это поесть в любой ситуации. Всем приятного. Не пытаемся ногами балансировать лодку, не надо, просто расслабленно и веслами гребем синхронно. Дарья, 27 номер. Так, Саратов, Никель, Заполярный, Никель, друзья. Вот примерно такой Санкт-Петербург у нас есть, друзья, но масштабная география сегодня. Поехали! Девушки, с веслом. Можно рисовать картину маслом, друзья. Но у нас серьезное спортивное соревнование. Любительский заплыв на САПах. Школы, ну его финишная линия, 15-й номер! Второе место тоже есть! Третье место будет определять финиш! У нас фестиваль этот проходит 2 дня, и вот вчера мы первый раз встали на сабдоску, и сегодня уже я заняла первое место в соревнованиях. Я вообще не ожидала, что так будет.
но я поставила для себя цель сегодня занять хотя бы 3-е место. Получилось намного больше, я заняла 1-е, хоть это любительский был этап, но все равно я для себя победила.